Встреча у камина, которую подготовили ученики детской школы искусств, прошла в камерном зале Курганской областной филармонии. Вечер посвятили сразу двум событиям – уходящему году театра и грядущему юбилею композитора Петра Ильича Чайковского. Жанр определили как симфониетту-фантазию. Сценарий преподаватели написали еще в августе, на подготовку ушло 3 месяца. В роли самого Чайковского, а также его друзей, коллег по цеху выступили ученики старших классов школы. Заглянули на огонек, чтобы окунуться в атмосферу 19 века, родители будущих музыкантов и художников, а также младшие школьники. Встречи у камина незаменимы. Мы проводим такие концерты уже не первый год. И все потому, что потребность чувствуем именно у детей. Дети перевоплощаются в композиторов, исполнителей, пианистов. И, как нам кажется, это опять у них вышло очень удачно.